только ли я стала ангелом? Салахова, это ты или не ты? Это я. И как давно это ты? С уразы. Ты что, в этом все лето, что ли, проходила? Ну, ты двинулась. Здравствуйте. Здравствуйте. Зарубежную литературу, как и в прошлом году, буду вести у вас я. И также я буду вашим куратором. Среди нас есть новенькая ведь, да? Это вы? Да вы что? Это ж Салахова. Она у нас прошивку сменила просто. Ничего смешного я здесь не вижу. В хиджабе вы можете ходить на улице, в мечети или у себя дома. Здесь не мечеть. При чем здесь мечеть? Закон не запрещает ходить в хиджабе в любом месте. Даже на паспорт можно фотографироваться в платке. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы кто? Разяпова. Ага. Вы у нас с переводом? Да. Садитесь, больше не опаздывайте. Салахова, вы сегодня в платке, завтра лицо закроете? И вообще, уже непонятно, что можно от вас ожидать. Я поставлю вопрос о вашем внешнем виде перед руководством. Ставьте. Это мой выбор. Еще раз повторяю, у нас не медресе, а светское учреждение. Эльза Альбертовна, мы живем в свободной стране. Каждый может одеваться так, как хочет. Некоторые, извините меня, приходят чуть ли не в трусах или с оголенным пупком, а мусульманка не может прийти так, как она хочет. Сегодня только пришла и права качает. Кто тебя спрашивает? Там, где вы учились, не принято было уважать мнение преподавателя? Я уважаю ваше мнение, но речь идет не о вашем предмете, а о личной жизни человека, о ее вере. Не надо демонстрировать свою веру перед всеми. Если я верю в макаронного монстра, я же не прихожу с дуршлагом на голове. Я бы на такое посмотрел. Каждый может одеваться так, как он считает нужным, но дискриминация по религиозному признаку в нашей стране запрещена. Поговорим об этом после семинара с деканом. И вы, новенькая, тоже зайдете в деканат. А пока начнем семинар. Тема сегодняшнего дня – творчество Франца Кафки. Здравствуйте.